суток, дорогие друзья! Приветствую вас на канале Заметки фрезеровщика. Сегодня мы познакомимся с некоторыми функциями по 2D обработке в программе ArtCam. Покажу вам, как работать с этими функциями и что от них зависит. И как с ними работать. Запустили мы ArtCam. Выбрали наш материал, то есть его размеры. Я внес уже буковку М. На ее примере я буду показывать эти три функции. После того, как мы это все сделали, мы переходим во вкладку траектории в левом нижнем углу. И первые три, с которыми сегодня я хочу вас познакомить, это обработка вдоль векторов, обработка по профилю и 2D выборка. Начнем с обработки вдоль векторов и что она из себя представляет. И что делает? Обработка вдоль векторов — это фреза у вас пойдет по этой фиолетовенькой линии по центру прям. То есть маленький нюанс. Если вы свою деталь сделали исключительно по тем размерам, которые вам нужны, то это деталь, то эта функция, извиняюсь, обработка вдоль векторов вам не подойдет, потому что фреза будет идти исключительно по центру этого вектора. То есть, если вы, например, фрезеруете фрезой в 4 мм, то на 2 мм вовнутрь фреза срежет. То есть, ваша деталь будет на 2 мм меньше. То есть, эта функция просто для раскроя, без соблюдения размеров. В принципе, размеры можно соблюсти, если в Corel сделать вашу деталь на 2 мм больше. То есть не обязательно на 2, а то есть в половину вашей фрезы, которую вы собираетесь фрезеровать. Это вкратце об обработке вдоль векторов. Больше интересует нас обработка по профилю. А именно почему? Потому что если вы в Corel не сделали этот запас на половину вашей фрезы, которую вы собираетесь фрезеровать, это можно исправить в обработке по профилю. Потому что у нас есть сторона обработки внаружу или сторона обработки вовнутрь. Или, допустим, вы ошиблись на 3 мм. Если у вас есть, например, фреза 6 миллиметровая, если вы сделали заготовку на 3 мм больше, то можно использовать вовнутрь. Но сейчас разберем то, что у нас заготовка того размера, который нам нужна. Дальше у нас идет начальный проход. Это первый проход, который совершит фреза. Я вам советую оставлять его в нулевом положении, потому что сейчас расскажу далее. Почему? У нас есть финишный проход. Финишный проход — это зачастую, если вам полностью надо вырезать материал, это толщина полностью материала. То есть, допустим, у вас материал 8 мм, вы делаете финишный проход 8 мм. Далее идем. Плоскость безопасности. Это плоскость безопасности под Z. Это насколько фреза поднимется от вашего материала и переедет фрезеровать другую деталь. У меня стоит 25 мм. Мне этого хватает зачастую для основной работы, которую я делаю, и я ее практически никогда не меняю. Дальше профильный инструмент. Это, собственно, выбираем нашу фрезу. И тут важный момент, смотря какие фрезы у вас есть, какими вы фрезеруете и тому подобное. Допустим, я фрезерую четверкой, зачастую тройкой, четверкой. Мне есть такие данные, как диаметр, шаг и максимальная глубина резания. Это в данной фрезе у меня стоит 1 мм. То есть, если у нас финишный проход 8 мм, а максимум данная фреза будет фрезеровать по 1 мм, то она пройдет 8 кругов, прежде чем вырежет этот материал. В редактировании можно исправить, поменять все эти функции, но об этом в другом видео. Дальше, допустим, пусть будет она, не страшно. Дальше, подвод-отвод, эта функция вам не нужна, по крайней мере, не для 2D фрезеровки, то есть она тут лишняя. Проскакиваем ее. А наклонное врезание — это совершенно другая функция, и она очень-очень полезная. Сейчас объясню почему. Потому что фреза перед тем, как начать фрезеровать, плавно по траектории Z
по углу, который у вас вот тут вот выставлен, вы можете его выставить как угодно сами размеры, вот, будет врезаться в материал. То есть не резко просто плюхнется и поедет с большой вероятностью того, что сломается фреза при большом сопротивлении фрезы и материала. Вот, она плавно вонзится и плавно поедет. То есть очень-очень полезная функция. Порядок обработки, об этом тоже я расскажу, потому что очень-очень много времени займет это в другом видео, как менять и как пользоваться этой функцией. Вот. В принципе, зачастую, как в 2D обработке, она не особо из самых главных, так что оставляем в авто и оптимизировать. Дальше материал. Тут тоже есть небольшой нюанс, смотря как вы выставляете нулевую точку, по жертвенному слою или непосредственно по материалу. Потом я запишу видео, не короткое, там буквально несколько слов, но сейчас просто отвлекаться не хочу, как лучше мерять нулевую точку. Вот, но просто сейчас скажу, что у меня стоит от жертвенного слоя со смещением вверх, и меня это полностью устраивает. Потом объясню почему. Все, сохранили. Материал, дальше. Имя. Просто произвольно. И нажимаем «Сейчас». Вот. Вот эта вот красненькая линия, это траектория, по которой пойдет наша фреза. То есть у нас стоит четверка инструмент, то есть за 2 миллиметра до вырезаемой вот этой нашей части. То есть так вырежет она, опять же, если у вас фреза ровно 4 мм, потому что у нас есть такие 4 с копейками, 4,2, 375. То есть именно если у вас фреза 4 мм, то тогда наша деталь вырежется идеально ровно. Ну, естественно, если станок нормальный. Вот, так, с этой функцией, надеюсь, разобрались. Следующая функция у нас 2D выборка. То есть вот эта функция уже очень сильно интересная, еще интереснее, чем все остальные, и очень как раз подходит для фрезеровки букв и пазов, таких как букв для наших любимых рекламщиков, те, кто занимается наружной рекламой, и в принципе не только. Вот. 2D выборка, при помощи нее можно, например, в этой букве выбрать вот этот паз между этим и этим. То есть, как это сделать? Выбираем полностью букву. Также, допустим, сделаем 8 мм финишный проход. Вот, и сразу тут поправка. Если у вас материал ровно 8 мм, то финишный проход вы не будете ставить 8 мм. Допустим, вам нужно профрезеровать паз в половину сделать. 4 мм. Плоскость безопасности объяснял. Дальше. От размера, который есть в этом пазу, дальнейший идет выбор вашего фрезы. Если не ошибаюсь, тут у меня 3,4 мм. Вот. Так что я буду фрезу ставить двоечку. Двоечку 3 мм максимальная глубина резания. Вот, прекрасно. Дальше. Стратегия обработка змейкой либо со смещением. Я вам советую для пазов, особенно такого плана, змейка просто идеально для этого подойдет. Угол змейки тут ничего не меняем. Наклонное врезание, естественно, она нам нужна. Материал, вот. Сразу, если у нас тут 4 и материал восьмерка, мы так и выставляем, что материал у нас есть 8. Просто максимум, что мы прорежем, это 4 мм. Дальше называем. И сейчас. Вот. Вот наша траектория, по которой пойдет наша фреза. Выбирать нам этот пазик. Дальше. Небольшое углубление еще дальше, что это наш просто паз. Но он останется в материале. То есть нам нужно сделать так, чтобы мы достали эту букву, нам нужно ее вырезать. Допустим, чтобы не менять фрезу, у нас также стоит двоечка, остается в шпинделе. Мы выбираем просто именно наружный контур, закрываем эту вкладку 2D выборку и вот как раз обращаемся в обработку по профилю. Тут финишный проход у нас 8, так как нам нужно прорезать полностью материал, чтобы достать нашу уже букву с пазом, то есть нашу готовую заготовку. Вот, идем, выбираем ту же фрезу, двоечку нашу, наклонное урезание, естественно, и материал остается 8 мм. Вот.
Внаружу обязательно смотрим, чтобы материал наш, чтобы был внаружу, так как нам нужно отступить от, от нашего края паза. Это уже паз. Называем его, например, 222. Позже объясню почему. Вот. То есть у нас уже вторая управляющая программа получилась под номером 222. И которая обрежет нам полностью насквозь, и мы достанем нашу буковку с пазом. Вот такие три основные функции, которые пользуются спросом у фрезеровщиков. По 2D раскрою. Позже я запишу видео с такими функциями, как сверление, матрица, обработка кромок, гравировка по средней линии и просто гравировка. Вот. Надеюсь, мое видео по данному материалу было вам полезным. Я с вами прощаюсь. До новых встреч!